Всем привет. Всем привет. Я говорил Алби Бэк, значит будет Алби Бэк. Все. Но уже в другом раме. Всем добрый день. Давай. Огромный перерыв был. Да. Сколько? Пару месяцев, наверное. Наверное, месяца два ну, да, или три. Даже три, наверное. Да. Три. Перцы пока подрастают. Думаю, что через неделю мы сделаем первую дегустацию. Да. Ну, там отжимы там такие слабенькие желтенькие перцы. Там. Но у нас появились новинки. У нас появились соусы, которые варит сам лично Дмитрий. Вот так. Вот. А, Дмитрий будет их сейчас, а от... сейчас мы их будем дегустировать. Оценивать. Да. А, некоторые без... Ноунейм no no есть у нас. No name, no name, no name. Да, вот именно хотелось бы ноунейм no попробовать, но по виду это красные перцы, видимо, с, со сладкими, и они ферментированы с косточками. Не вареным. Натурпродукт, ваше здоровье, долголетие. Так, так, и ну, следующий, давайте сразу ага. расскажем, что у нас. Следующий у нас идет мандарин 5, а что 5 из 10 это у нас? Это крепость 5 из а, 10. 5 из 10 всего лишь. Ну, это где-то, короче, лям 2. Хабанера. <свят> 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 да. Хабанера оранжевый, мандарин, чеснок, мед, цибулька. Карри. Да, и шугар аж страйпи, твой любимый перец. Да, вообще. Этот, да? который вы варили. Не, это тоже ноунейм. Это ноунейм, но это похоже, скорее всего, это... Что-то с фруктами. Что-то с фруктами. И да. последний, который говорили варили и последний раз? Последний раз это Каролина Рипер Мустарт. Это яблоко и это у нас... Ананас. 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 Ананас, Ананас брался... Ананас и ее. Ананас брался консервированно. Поэтому здесь есть сахар и уксус, соль. Да. и всего лишь это... миллион. Так, начнем с Красненького. Да, ферментированный. ферментированный. да. да. Тут МХП нам подарок сделал. Да. да если они... Не будет, <режит> <режит> <режит>. <режит> Надеюсь, они присоединятся, когда так спонсорство. А, когда нибудь спонсорство, к, к спонсорству, да. Так. Не... На джичку похоже. Да, пока. <режит> а там будет видно, что... Ну, ферментировался. Ферментировался? Нужно помешать. помешать его. А по сколько? По целой ложке? Сначала по целой ложке, а потом... Не, можно сначала попробовать, потом по целой Давай ложке. по целой сначала. По целой? Ну, по целой так, по целой. Ух okay. uh -huh, ты, ёпта. А нет, нормально. <связывая> не, нормально. Нормально, нормально Вообще, бай. вот этот как да. раз к что-то вроде, что-то копчененькое, из копченой паприка, наверное, да? Да, паприка, И копченая паприка нормально. смотрите, он сейчас еще... Не, уже даже отпускает, я хотел сказать. Надо не хватать на это, чтобы на гландах не съедал. А так? Не, вкусный. Острый. На шашлык нормально, да? Вообще идеально будет на шашлычок. Да, вкусный, хороший соус. Достаточно вкусный, да. То есть с мясом ты не будешь пробовать? Нет, с мясом не буду. У меня уже нос как-то... Не, нормально. Актив не заработал. Нормально, нормально. У меня как раз насморк сейчас пройдет. Не, хорошо, вообще. Он по остроте надо в меру умеренный. Три из десяти, не больше. Да, не больше. В меру умеренный острый, в меру умеренно острый. Или умеренно острый, не знаю, короче, тавтология пошла. Чуть-чуть. Так, это у меру... нас ну и пойдет. А нет, это мандарин. Это мандарин и хабанер оранжевый. Нежная карри, чеснок, мед, цибулька, оцет яблочный и шугарострапикс. Но здесь два уже перца. Два. И это 5 из 10. То бишь, это в 3 раза острее, чем этот? Нет, нет, почему? Там троечка, скорее Там всего. Там троечка? Ну, так вот. Ну, здесь, короче, в 2 раза. Вот, Сезон ложки. только соусов начат, поэтому мы пока <laughs> оценим в тройку. Да? Может быть, в конце сезона это будет единичка. Ну, это 2-3, я бы сказал. А этот в 2 раза, будем так говорить, еще по ложке? Ну, я по половинку, начну. ну... <laughs> ну, давайте. По чуть-чуть. А, кстати, да, в общем... Ну, запах ничего не попить. он вообще не острый не острый пока нет хорошо возьму густоты с крышечки О, вот густота с крышечки ради интереса может быть в, в жидкости нет остроты но очень вкусный зараза не он не острый здесь меньше чем в этом ну очень вкусный. Прям. Вау. Мне очень нравится. Вот этот под да. любое мяско, под вот наггетсы такие, вообще шикарно будет просто. Как в этом. Как в маке продают, да? А ну-ка. Типа острое что-то. А ну-ка, если. Извините. Ну. А таки да. Что? Ну, нас у тебя уже читался. Да. А ну-ка. ну, шикарно просто. Он такой кисло-сладковатый. Вообще, да. Just. Просто огонь. Так что вы, если что, обращайтесь. <с arrived> Скоро в продаже. Производство там вся фигня. Да, замороженные перцы еще остались. Поэтому можно оранжевых хабанера с мандарином. Вообще, идеально. Да, я думаю, такая он начинает чуть-чуть подпекать, когда Вtime. уже больше всего съешь. Но он идеально подпекает, да. Поэтому делайте заявки, попытаемся. Все стерилизовано, как говорится. Ну, и полезно, самое главное. Тем более, в такую пару, пару года, потому что сейчас прохладно, противно. У всех насморки, гриппы. Надо есть острое. Постоянно. И нос будет пробиваться, и горлышко не будет болеть. Нет, у меня все хорошо. С носа течет, ну так то такое. Так, у нас осталось два -нейма. Два -нейма. по, нейма. по цветам они практически очень похожи, да. очень похожи. Но это темнее. Чуть-чуть. Да, может быть, это натуральный был ананас, а это консервированный. Хотя это может быть и абрикос. Может быть, а может быть и персик. А водички надо, чтобы м -м, прополоскать чуть-чуть. Ведро, да? Рецепт. Ну, чтобы м -м, вкус вот это. Ну, давайте, следующий. Пока Если в суде я, я... открою. А ну-ка поднимай. Ты ж подожди подождите, секунду. Сейчас мы. Зеленый лайфхак, который мы насмотрелись, где то но непонятно теперь крутите. Ну непонятно где. Не надо нож какой-то. Или что-то. О! Не, не надо ломать. Чего, не ломать? так Не-не-не-не-не. Не-не-не. от не выдержит. Может, же выйдем? Все есть. Ну, Отлично. Значит, все-таки лайфхак чуть-чуть сработал. Еще раз прошу прощения. Ну а что это может быть? Ну. Ну это абрикос. Абрикос. Абрикос, абрикос, абрикос. абрикос, абрикос, абрикос. Да. И он острова-то пахнет. Даже. Ну, у меня язык после второго не держит до сих пор. У меня язык тоже держит. Это оранжевый хабанера. Он такой, наверное, когда он был в плодах, я даже его тычу. 400-500 оценивал, потому что очень будет Да. Но держит, но это терпимо вообще. Ну только язык. Да, язык. Ну, как терпимо? Это вкусно. вкусно в да. Вот и все. Но язык печет чуть-чуть. Понятно, что детям, может быть, это да. не подойдет. А для взрослого это будет вот, жир к нагицам, к крылышкам. Вот эти два соуса вообще просто бомба. Это быстро отпускает, это чуть-чуть держит. То есть можно есть, есть, не переесть. Говорится, пивко холодненькое, да, соусы, вот крылышки, там еще что-то. А подсалка вообще будет идеальным. Вот это так что. Ну, видите, какая реклама. Да. Вот что, берите, люди. Не пожалейте, по чуть-чуть, да? Да. Это, это много много взял. Да. Идеальный, похож очень на мандарин, потому что есть. Это абрикос, скорее всего. Да, да, это абрикос, конечно. Но не слива. Нет, сливы желтых не было, типа очень. Значит, абрикос. Это. Абрикос Все может быть. Вкусный тоже держит, чуть-чуть язычок держать начинает. А так вообще тоже вкусный сладко. Кто, кому нравится кисло-сладкий соус, это просто, просто идеальный вообще Шикар, шикарный, Вот да. это прям кисло-сладкий, потому что абрикос да. кисловатый был чуть-чуть, крошечки -чуть, такие кисловаткие. И М -м -м. Это да. вот просто кисло-сладкий соус. Идеальный. Да. Не то, что вот это там консерванты, какие-то там магазины. Ну, то есть фастфуды. Если так на перец переложить, где-то в районе там 50 тысяч максимум. Ну, нет. Меньше, нет. Меньше даже. Да. Даже двадцать стало. Короче, ой, прошу прощения. Из этот у нас сколько получился? Ну, это двойка тогда по сравнению двойка. с этим. Это четыре где-то, это три. Не, ну если сравнивать с табаско, они все равно все острее. Конечно. Вот так. Два, три, четыре пока что. Пока что вот так. Вы это представляете? Это только первых три вида. А их видов еще вон там у нас банки стоит, но это на следующей да. серии. Подписывайтесь, смотрите, следите за этим каналом, потому что на следующей серии будет еще интереснее. Это не просто так все. Так, и последнее это вы варили на ананасе. А, да? Ананас, яблоко, чеснок, э, мед, э, яблочный уксус. Яблочный уксус. И это не самый главный ингредиент яблочного уксуса. Самый главный ингредиент. Яблочный это... уксус это только для спокойствия, что никогда не будет бутуризма. Да. А это, самый... какой здесь перец? А, Каролина Рипер здесь. Каролина Рипер и Мустак. Ух ты, -мо. Вот здесь должно быть. Я Это ч... то, что мы с тобой покупали семена ага. красного uh -huh. Uh -huh. или шоколадного. Я понял. А, же я... Каролину в этом году так и не попробовали ни одну? Я, я попробовал. попробовал. Но я не пробовал, я говорю. У меня все есть. Вот надо нам как-то мы. Прошу, Прошу прощения еще раз. раз. Мы как-то соберемся все-таки. А. Каролина Рипер, которая у нас там должна быть полтора миллиона, там, или сколько, да, Каролина Рипер? Да. Мы должны ее попробовать. Просто, просто. обязаны. Ну, вот Это пах... все ради вас, подписчики. И просто на видео заходящие. Ну что-то он... Ну он пахнет вкусно. Это мед и каролин. да, пахнет. Каролина пахнет. Каролина так пахнет. Да? Да. Я вот хочу сейчас получить максимальное удовольствие. <связь> я, вот, я возьму целую ложку. Я просто его, когда делал, я, я уже пробовал. Держала минут 20. Ну вы еще горячие пробовали. Да, да горячий пробовал. Горячий хорошо держит. Итак, ты первый. Я первый. Да, ложку? Да, какой, да. Окей. М -м, вкусный. Ну что-то пока, может быть. Да, пока. Это ж короли, да, нас не сразу. Начинает. Горлышко. Держать. Пока не надо ни воду, ни курочку, ничего не надо. Не надо пока ничего. Не, все. и Уже забито немножко рецепторы. Может быть. Забиты. Нет, оно что-то будет подниматься. Поднимается. Ну, захочется еще вторую ложку. Я уже хочу. Ну, реально, он вкусный очень. Мед дает много вот такой аромат. Мед дает и ананас дает. Да, очень вкусный. Ну, не, все, меня уже отпустило. Оно накопительное. Я сейчас весь язык проползал, да? хочу да. посмотреть, что она будет дальше. Видите, на что мы идем? Вот я, я, я сейчас язык по подержу еще. Прямо О, так туда вот, втыкну. И будет. Ну, этот на уровне э, с мандаринкой стоит. То есть 2, 3, 4, этот... Нет. Может 4,5. быстрее. Он... <с> да, 5, окей. Okay. Вот этот четверка твердая. Этот пятер <свист> да, начинает забивать <мимо> горло <свист> вот это. Ох, надо брать, надо брать. Не, я еще пойду даже. М -м. С мяском то опять, вот, просто идеально. Я думаю, что с пломбиром, с мороженым десерт можно сделать. Можно, похоже на десерт. Да, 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 да. Да, <свист> да начинает догонять, хорошо так догоняет. И она не сразу, это Каролина, она потом начинает. Но это вкусно. Что могу констатировать вам, да? это очень вкусно. Концентрацию Каролины в соусе не хотелось делать больше. Не, вообще, Каролины где-то было 200 грамм и, было, и был литр, ну, килограмм ананасов. Короче, из вот этих кисло-сладких соусов, вот это э, тупо чистые кисло-сладкие соусы, вот эти. Это на абрикосе, это на мандарине, это на ананасе. Лучше, э, пока я не пробовал, буду так говорить. А я пробовал в своей жизни очень много соусов, где угодно. Лучше я не пробовал. Это очень вкусно. Спасибо. Вам. Подводим итоги. Да, итоги. Два, три, четыре, пять. <свят> вот так. Это острота, э -э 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 да. Вот эти. Э, больше всего мне понравился, наверное, мандарин. Больше всего. Этот вкусный мед дает очень свой. Этот. Э, это как. Острая аджика. Да, это шашлычный вариант. Шашлычный вариант, да, помакать там, о, перемешать его с кинзой. Даже с петрушкой. И мариновать мясо, да. Да, ну, я же говорю, с кинзой, с петрушкой подать на стол, как соус просто, вообще будет идеально. Вот Каролина догоняет, зараза. Это отличный кисло-сладкий. Этот чуть-чуть поострее, ну вот этот, кто любит поострее, на меде, и плюс, я говорю, нотки меда дают вообще идеальный вкус и ананас. Мандарин, мне мандарин больше всего. А мне больше понравился первый. Первый сам? Да. Он напоминает лето немного. Я смотреть. понял, это догоняется собака. Но рука через час опять подняется к нему. Начинает губы печь, все, вот это я язык прополоскал, весь весь язык уже такой б б б Можно уже скоро будет вытаскивать, как КВЛ. Все. Но вкусно. Все вкусные. Спасибо всем за внимание. Пишите лайки, комментарии, если кто захочет попробовать. Пришлем, пришлем на пробу, а потом мы скоро запускаем производство и будут отличнейшие соусы, очень гуманным ценам. Да. И следующая серия у нас будет еще несколько. Приоткроем одну завесу, у нас будет с кизилом, да, вот что-то и... с кизилом. Какой там кизил еще что-то, да? Давайте мы так, как его сделаем. Спойлер, спойлер. Каролина Риппер и Блэк Нага. А, Хабарен Оранж, Каролина Рипер, Муштарт, Блэк Нага. То есть здесь три вида перца. Потом Шарон, Яблоко, Апельсин, Чеснок. Ну, вот понятно, Сильмет. Здесь заявлено шесть, но это может быть больше. Так что вот вам спойлер, следующая серия. Спасибо всем за просмотр. Спасибо. Слава Украине. Героям слава. До побачення. До побачення.